Фильм по той биг. Ну, во-первых, меня очень радует, что украинское кино начинает приобретать какие-то абсолютно реальные очертания, то есть оно существует. И э, фильм по той биг тому подтверждение интересная э, такая детективно-триллерская, какая-то мистическая история. Что очень немаловажно, что фильм держал меня с самых первых кадров и до конца в напряжении. Я до конца действительно не могла понять, как же там все э, развернется, э, что же там на самом деле произошло. Ну, это очень важно для того, чтобы зритель до самого последнего кадра э, был соучастником и сопереживал. Я сопереживала. И... Должна сказать, что биг это молодое украинское кино, которое достойно того, чтобы его увидело как можно больше людей.